All right, let's look at Daniel chapter 6. Но давайте исследуем 6 главу Даниила. And we have to understand who Darius the Mede И is. нам нужно понять, кто же этот Дарий Медянин. There are a lot of Dariuses in the Bible. В Библии вообще много этих Дариев. And there are even more Dariuses in history. А в истории древней этих Дариев намного еще больше. And so it's helpful if you make a list of all your Dariuses Поэтому полезно составить список всех этих Дариев, so that you can keep them straight. чтобы они у вас как-то в порядке были. And this one here is the biggest puzzle of all of them. И вот этот, который у нас в Даниила 6 главе, это самая большая загадка из всех. Because he's called Darius the Mede. Поскольку он назван Дарием Медянином. He's not a Persian, he's a Mede. Он не перс, он медянин. And for many years, skeptics were dismissive that Darius ever existed. И в течение многих лет скептики вообще отвергали существование этого Дария. Because Greek records and Persian records never referred to him. Поскольку ни в греческих, ни в персидских летописях, в записях ничего о нем не сказано. All the Dariuses they knew about were all Persian, and they didn't know about a Darius the Mede. Все Дарии, о которых знали историки, все они были персами, и ни одного медянина среди них не было. But thankfully, with archaeology and better study, Но спасибо археологам, спасибо более качественным исследованиям. we've now identified who this Darius person was. Мы в наши дни наконец-то определили, кто же этот Дарий, Медянин. And in the Babylonian records, И в вавилонских летописях, called the Nabonidus Chronicle, в клинописных табличках, называемых летопись Набонида, we learned that this Darius the Mede is also known as Gubaru. мы также из этих летописей узнаем, что этого Дария также называли Губару. So once we learn the name Gubaru, Когда мы узнали имя Губару, we're able to say, oh, we know who he is. тогда мы можем сказать, так мы знаем. He was a general of the Medes. Он был генералом медян, одним из военачальников медян. And he served Cyrus in the conquest of Babylon. И он служил Киру Великому при завоевании Вавилона. And he was appointed by Cyrus to be the governor of Babylon after they captured it. И он был назначен Киром на должность губернатора Вавилона и прилежащих областей после того, как они все завоевали. Which is what we were told in the Bible to begin with. И об этом, в общем-то, мы читаем в первую очередь в самой Библии. It's just that Daniel recorded the name as Darius. Просто Даниила записал имя этого Губару как Дарий Медянин. He was 62 years of age when he received the kingdom. Когда kingdom, like his province, basically, да. То есть, когда Дарий получил во владение вот это Вавилонское царство как провинцию, да, то ему было 62 года. In your notes, I listed it in a couple of different ways. И в ваших заметках я несколько разных обозначений его вам привел. Because in Daniel 5:31 it says he received the kingdom. В Даниила 5:31 написано, что он принял царство. And in Daniel 9:1 it says he was made king. И в Даниила 9:1 было сказано, что он был поставлен царем. And both of these statements agree with the idea of him being appointed by Cyrus to rule as his regent over this city. Но оба эти утверждения, они вполне подтверждают данные о том, что он был поставлен, Кир Великий поставил его быть губернатором над вот этим регионом, над этим городом. Daniel 9:1 also tells us his father's name was Ahasuerus of Median descent. Даниила 9:1 также говорит нам, что этот Дарий был сыном Ассуировым из рода Медийского. And if you ever find a resource, you might have it in your library by Pritchard. By Pritchard? Pritchard, called Ancient Near Eastern Texts. Ага, Pritchard. Если вы когда-то найдете там комментарий, кажется, Претчета по древним библейским текстам. And the Ancient Near Eastern Text is ANET, and on page 306 you will find the Nabonidus Chronicle. Да, и вот значит, есть такой материал, как Претчета
Значит, древние записи, древние рукописи, список древних рукописей, тексты, вот это то, что у вас АНЕТ, да, страница 306. Вот там вот дается текст, вот это, например, рукописи Набонидуса. В пункте С у вас, да, видите ссылка АНЕТ. Да, АНЕТ это вот как бы материал, справочник древних рукописей. И именно на 36 странице там есть текст летописи Набонидуса. If you ever do find the ancient Near Eastern texts, they're usually published in 2 volumes. Обычно, если вы находите вот этот материал АНЕТ, древние ближневосточные тексты, обычно их публикуют в 2 томах, в качестве двухтомника. One volume has all the pictures. В одном томе все картинки, And the other volume has all the text and the transliterations of the text. а во втором томе все, собственно, тексты и транслитерация этих текстов. Okay, he is appointed by Cyrus to reign over Babylon, Syria, Phoenicia, and Palestine. Итак, Дарий был назначен Киром Великим, чтобы править Вавилоном, Сирией, Финикией и Палестиной. We know that from Herodotus and from history, from Josephus. We don't know that from the Bible. И мы знаем об этом уже из истории Геродота, из истории Иосифа Флавия, мы из Библии об этом не читаем. Okay, in points E and F, Пункты Е и Ф. I tell you who he was not. Я вам просто перечисляю, кем этот Дарий не является. He was not the Darius mentioned by Haggai, Это не тот Дарий, которого упоминает Агей, Zechariah, or Ezra. Захария или Ездра. The Darius mentioned by all those prophets was Darius the First, Hystaspes. Тот Дарий, о котором говорят те пророки, это Дарий первый из Топес. Okay, and in point F, he's also not Darius the Persian, И также он не Дарий персидский, who's mentioned in Nehemiah chapter 12. упомянутый в Неемии 12 главе. That Darius was Darius the Second. Это Дарий второй был. Okay, there were more than that, but these are the ones that are mentioned in the Bible. То есть было больше Дариев на самом деле, но это те, которые упомянуты в Библии тем или иным боком. All right. So the first thing he's going to do when he comes to office, he's going to organize things. И первое, что делает Дарий, когда принимает новые полномочия, это он реорганизует администрацию. One thing you have to say about the Persians, they were good organizers. Что можно вот одно сказать точно о персах, это то, что администраторы, организаторы, они были классные. And so he's going to appoint 120 satraps over the whole kingdom. И Дарий решил над своей как бы, территорией поставить 120 сатрапов, 120 местных руководителей. And then over the satraps, he's going to appoint 3 commissioners. И над этими 120 сатрапами он решил поставить 3, так сказать, комиссаров, или в библейском тексте 3 князей. And in point 2, I give you the vocabulary. И во втором пункте, по 6 главе, я вам привел, вот, собственно, слова, которые используются. These are Aramaic terms that come from Old Persian. Это все арамейские термины, они произошли от древнеперсидского. The first one has a Hebrew equivalent, the second one does not. У первого сатрапа есть еврейский эквивалент, у другого нет. Ну, то есть они просто переведены как князь. Okay. In any event, the 3 are intended to oversee the 120. Но, тем не менее, вот эти 3 как комиссара, они уполномочены надзирать за этими 120. And so they get 40 each to look over. То есть на каждому дается 120 сатрапов, за которыми надо присматривать. And their purpose was to stop the corruption. И целью комиссаров было приостановить коррупцию It среди says in сатрапов. verse 2, so that the king might not suffer loss. И во втором стихе сказано, чтобы царю не было никакого обременения, то есть чтобы царь ничего не потерял. And so these commissioners keep the satraps from embezzling money. И вот эти комиссары, их задачей было удержать сатрапов от того, чтобы те как бы лишние денежки себе прибирали. Make sure that all the taxes are paid in full. Да, то есть нужно было убедиться, что все налоги платятся в полной мере. Because a satrap would be vulnerable to bribery or to stealing from the treasury. Поскольку сатрапы как бы люди
немощные, уязвимые, они вполне могли поддаться искушению взять взятку или что-то украсть из сокровищницы, из казны. The problem, though, what happens if the commissioner is also corrupt? Проблема, конечно, возникает в случае, если комиссар, призванный надзирать за сатрапами, также коррумпированный. Well, he might let the satraps get away with stealing. И как бы если сам комиссар уже коррумпированный, то он уже как-то может сделать так, что и сатрапам кража и принятие взяток сойдет срок. Because he wants to get his little part too. Поскольку комиссар тоже хочет свою часть со всего этого иметь. And what we learned early in the chapter is this is what's happening. И что мы увидим в этой главе, что именно так и происходило. That 2 out of these 3 commissioners are also corrupt. Что 2 из этих 3 комиссаров также были коррумпированы. But Daniel is not. Но Даниил не был в их числе. And so in verse 3 we find that Daniel began to distinguish himself among the commissioners and the satraps. И мы видим в 3 стихе, что Даниил, он начал как-то выделяться среди всех этих князей и сатрапов. And so Darius the Mede, the king, realizes all he needs to do is make Daniel in charge of everything. И Дарий Медянин, до него дошло, что, по сути, что ему надо сделать? Просто поставить Даниила над всем царством. And you might imagine this makes Daniel very unpopular among the other commissioners and the satraps. И как вы можете себе представить, из-за этого Даниил стал крайне непопулярной персоной среди вот этих князей и сатрапов. This almost seems like American politics. Выглядит все точь-в-точь как американская политика. Or maybe Russian and Ukrainian politics. Или I don't как know. украинская или там, русская политика, не знаю. It was funny when I was in Kenya. Это было и так интересно, и забавно. В Кении, когда я был, The corruption is very, very bad all across the country. коррупция настолько ужасная по всей стране. But we were on a particular road, Но мы ехали по одной вот конкретной дороге, and there was a sign by the side of the road, и был знак вот на дороге стоял. and it said "No corruption zone 2 kilometers." И был знак на этой дороге «Некоррумпированная зона, 2 километра». And we just laughed and laughed and laughed. И It's мы the funniest thing. хохотали очень сильно, да, потому что, да, это было очень весело. No, not like it was not broken road or... No corruption. Типа зона... No So corruption. on for that the next- territory That's right. you're not allowed to There give... is no corruption for this next 2 Да, kilometers. то есть в течение вот следующих 2 километров не должно быть никакой коррупции, то есть никуда ничего, ни в лапу, ничего нельзя. So why it was done? I don't know. Я не знаю. Everywhere else in all of Kenya there was corruption. Везде, в остальных всех местах Кении есть коррупция. But for that 2-kilometer section of road, no corruption. Но на этом 2-километровом участке дороги коррупции нет. Maybe there are no people there. Maybe. Может быть, да. The only honest policemen were on that part of the road. Единственный честный полисмен в Кении стоит, как бы махает жезлом на этой дороге. Don't know. Не знаю. But I'm going to laugh about it for the rest of my life. Но я буду с этого ржать до конца моих дней. Okay, so the obvious solution is Daniel has to go. Ну и очевидное решение, которое могло созреть у них в голове, что Даниил должен уйти. And in verse 4, they're looking for any legal reason they can to fire him. И в 4 стихе они выискивают всякую законную причину его уволить. But there is nothing against him. Но ничего невозможно подкопать под Даниила. No accusations, Никакого обвинения нельзя выдвинуть, no evidence. никаких свидетельств There is против него. nothing he is guilty of where they can get him fired. Никакой вины за ним нет такой, за что его можно было бы уволить. Does that remind you of anybody? Вам это напоминает кого-то? Jesus. Yeah, Jesus, yeah. They tried and tried and tried to find something he was guilty of. Они пытались все время найти хоть что-то, за что его можно было привлечь. So if you don't have any evidence, Поэтому если за вами нет никакой вины, никаких свидетельств против вас, you have to make up something. ну тогда против вас надо что-то придумать. Or you have to find some liars to lie under oath.
или вам нужно найти какого-то лжеца, который солжет под подпиской или под клятвой, да? And so they decide to invent a crime that he will be guilty of. И они решили придумать преступление, в котором можно было бы обвинить Даниила. See? Изобрести преступление. So somebody that's not going to break any laws, То есть вот человек, который действительно не нарушает ни одного закона, so you invent a law that you know he's going to break. и тогда вы изобретаете закон, о котором вы точно знаете, что тот нарушит. And you can turn anybody into a criminal that way. И тогда таким образом любого можно сделать преступником. Like maybe pass a law that says you can't drink coffee. То есть, может быть, выпустить закон, который говорит, запрещено пить кофе. I will be a criminal. Я стану тогда с преступником просто очень-очень тяжким. Because I was born in Seattle, the land of Starbucks. В этом преступлении, да, потому что я родился в Сиэтле, это родина Starbucks. So that's what they do. They make Darius create a law. И вот именно это они сделали, они как бы вынудили Дария издать такой закон. And it's introduced here in verse 6. И мы читаем об этом в 6 стихе. They come by agreement. Тогда, точнее в 7, да, советники, военачальники все согласились между собою. It's an interesting verb. They come thronging. In verse 6, like in NIV, I see like went as a group. As a group, okay. No, it's not so clear in Russian. Let me check other translations. Да, в синодальном 6 стих, да, приступили князья и сатрапы к царю, но тут как бы чуть-чуть одно слово пропущено, да, в новом переводе пришли все вместе к царю, да, в английском пришли по соглашению к царю, пришли согласившись. So it's not a coincidence that they're all together at the same place at the same time. То есть это не совпадение, что они все вместе оказались в одном месте в одно время. The satraps should be out there somewhere in their the territory is called a satrapy. Да, сатрапы вообще должны были быть на своих рабочих местах, и территория им подвластная называлась сатрапия. And so they all just agreed to show up in Babylon at the same time. И все они между собой сговорились, что мы появимся все вместе в Вавилоне в одно и то же время. And 2 of the commissioners showed up with them. И 2 комиссара также вместе с ними появились пред лицом царя. King Darius lived forever. Князь Дарий, царь Дарий, вовеки живи. So they want something. То есть, очевидно, что они чего-то от него хотят. Yeah, they're starting off with a flattery and they want something. Начинают с лести, значит, чего-то хотят от него. We have an idea. Царь Дарий, у нас есть идея. We all agree that it would be a great idea if we make everybody pray to you for 30 days. Мы все вот между собой согласились, что будет замечательная идея, если бы в течение 30 дней все молились только тебе. We think you should have a month of prayer. Мы решили, мы думаем, что было бы здорово, если бы объявить месяц молитвы тебе одному, царь. So let's see, it's what is today, the 26th. Так, сегодня вот 26-е у нас. So in the month of May, everybody has to pray to you. Давай, Дарья, вот договоримся, что весь май все молятся только тебе. And if they don't pray to you, we're going to throw them in the lion's den. Если они не молятся тебе, то мы их кинем в львиный ров. And King Darius says, okay. И царь Дарий говорит, давайте. Sounds good to me. Звучит здорово, мне нравится. Okay. It seems kind of weird to us, though, doesn't it? Для нас как-то странно звучит, да? Do you want anybody praying to you? То есть хотите ли вы, чтобы месяц все молились только вам? I mean, how would you even know? Откуда вы узнаете вообще, что кто-то вам молится? And what are you expected to do if they're praying to you anyway? И что вы собираетесь делать, да, если они молятся вам в любом случае? You're not going to answer thousands of prayers. Вы все равно не будете отвечать на 1000 молитв. But Darius likes the idea. Но Дарию идея понравилась. And it's very pagan, it's very normal in the ancient world. Идея такая вполне себе языческая, вполне себе нормальная для древнего мира. Kings would rule by divine might. То есть было как бы представление, что цари правят некой божественной силой.
But pay attention here in verse 8. This is the key to the whole scheme. Но обратите внимание на 8 стих. Это ключевой фактор во всем этом заговоре, во всей этой схеме. It says, O king, establish the injunction and sign the document so that it may not be changed. Итак, утверди царь это определение и подпиши указ, чтобы он был неизменен. See, according to the law of the Medes and the Persians, a law that's been changed signed cannot be revoked. И согласно закону медийскому и персидскому, подписанный закон не может быть нарушен, не может быть отменен. Now that's interesting. Но это интересно. It's not the way the Babylonians did things. В Вавилоне так не, вавилоняне так не поступали. It's not the way a lot of people do things. И многие вообще так не поступают. Почти никто так не поступает. But it's the way the Medes and the Persians did things. Но именно так медиане и персы осуществляли управление. They would create a law, they would put it in writing. Если закон был создан, если его записывали, And once it was signed, it was permanent. и если он был подписывался царем, все, он с того момента был неизменным. You could never change the law. Вы никогда не могли изменить закон. And that's a terrible thing. И это жуткая вещь. Because sometimes there's bad laws. Потому что порой есть плохие законы, And they need to be changed. которые нужно менять. Right? President Obama gave all of the United States health care. Президент Обама в Соединенных Штатах всем Соединенным Штатам, всей Америке дал систему страхования здоровья, Obamacare. Obamacare. And we didn't want it. И мы ее не хотели вообще-то. In fact, my family lost our health insurance. На самом деле моя семья из-за этого, из-за Obamacare потеряла нашу медицинскую страховку. And after it was taken away, they said, well, you can go sign up with Obamacare. И после того, как они у нас забрали нашу страховку, которая у нас была перед этим, они нам сказали, ну, теперь вам надо подписаться под вот эту Obamacare. And it's been absolutely terrible. И это полный кошмар, ужас. My daughter is 16 years old. Моей дочери 16 лет. She needs to go see an adult gynecologist, female doctor. Ей, например, нужно пойти к своему уже как взрослому, не детскому, а взрослому гинекологу, к уже взрослому настоящему врачу. But Obamacare says, no, you're a child, you need to go to a pediatrician. Но Obamacare говорит, что нет, тебе только 16 лет, ты еще ребенок, тебе нужно идти к педиатру. So she's sitting in a room with a bunch of little kids. То есть она вот сидит в комнате, придя к врачу, она сидит в комнате с этими детишками маленькими. Little boys, little girls playing with toys. Маленькие девочки, играют тебе с игрушками. And the pediatrician says, you need to go see a gynecologist. И педиатр говорит ей, что тебе нужно наведаться к гинекологу. So, big mess. Полный хаос, кошмар. But President Trump Президент Трамп is going to change the law. собирается этот закон поменять. He promised to throw away Obamacare. Трамп обещал эту Obamacare вышвырнуть в мусор. And he got a lot of votes. И он получил за это много голосов. And he got my vote И получил за это мой голос. to get rid of Obamacare. За то, что он пообещал избавиться от Obamacare. So it's a good thing that we aren't Medes and Persians. The good things. Good thing is I'm not a Mede and a Persian. Да, поэтому хорошо то, что мы не живем в Мидии и Персии. Because when they make laws, they can never change it. Поскольку в то время, если создавался закон, его нельзя было уже изменить. А як вони тоді ставали недійсні? So, what was a way of canceling the law? Помирав цар? Они не оставали недействными. Міняємо державу. Например, они здесь какой-то срок указали, да? 30 So, was it any like a term did they specify the term when law is active? Now that could be a possibility. Вот это могло быть возможно. This was a 30-day law. Вот этот закон был на 30 дней издан. So it cannot be canceled or changed. То есть он не мог быть отменен либо изменен But it does expire. в течение 30 дней, но срок его действия мог истечь. So that makes sense. Это разумно. But you can't change it. Но изменять было нельзя. And you can't cancel it. И отменять законы тоже было нельзя. Now Nebuchadnezzar, he could change anything he wanted. Но Навуходоносор в своей империи мог менять все, что ему хотелось. You know, he could say fiery furnace. Он мог сказать, так, всех, кто не поклонится, в огненную печь. He could say, oh, never mind.
А потом сказать, нет, забудьте. Okay. He could change anything he wanted Он мог поменять все, что хотел. because the Babylonian system was, that's how it was set up. Поскольку именно так все было поставлено в вавилонской государственной системе. You might remember, though, that the prophecy came about the head of gold and the chest of silver. Помните, что вот это пророчество во второй главе было о золотой голове и серебряной там груди и руках, да? And you remember when it said that gold would be replaced by silver? Помните, да, что сказано было, что золото будет сменено серебром, That the kingdom which comes after you will be inferior to you? и что царство, которое придет после вот этого золотого царства, будет меньшим твоего. Let me just find it. Just a second. Да, то есть что, царство золотое будет более как бы развитым, чем царство серебряное. Did you find it? I'm trying to find a verse in chapter. 6:29. Да, другое царство ниже твоего, да, ниже твоего. I think one of the ways Persia was inferior was this stupid thing about not changing any laws. Я думаю, что вот как минимум в одном аспекте персидское царство было ниже вавилонского, именно вот из-за этого идиотизма с неизменными законами. In point 8c, I indicated that. В 8 пункте, под пункт С я это вам как бы пометил в конспекте. Так, персидского царя связывали его же законы. Also, the Persian king himself is bound by his own laws. Да, то есть закон нельзя отменить, и сам царь связывается своими же законами. That's not true for Babylon. В Вавилоне такого не было. The king is above the law. Царь был выше закона. See what happens here very quickly after Darius signs the document. Ну и что здесь происходит? Сразу же после того, как Дарий подписывает закон, These other commissioners are going to spring the trap on Daniel. Его же комиссары, они набрасывают петлю на Даниила, пытаются набросить петлю. It says in verse 10, Daniel knew that the document was signed. И в 10 стихе сказано, что Даниил знал, что этот указ подписан. And we have a principle in the Bible that when you know about an unjust law, you still obey God. И есть принцип в Библии, который говорит, что если вы знаете о каком-то несправедливом законе, вы все равно повинуетесь Богу. Normally we are subject to the government over us. В обычных условиях мы как бы подчиняемся тому правительству, которое есть над нами. And we're told to render unto Caesar what is Caesar's. И нам повелено отдавать Кесарю то, что Кесарево. But when the government tells us to do something that violates God, Но если правительство велит нам делать нечто, что против Бога идет и Его принципов, we have to make a choice. то нам надо принимать решение. And Daniel knows what the law is, И Даниил знает, каков этот закон. but he makes the choice to pray to God and not to pray to Darius. Но он принимает решение молиться Богу своему и не молиться Дарию. So in verse 11 they spring their trap. И в стихе 11 они пытаются как бы поймать Даниила в ловушку. Again they arrive by agreement or together or thronging. Опять же, они все пришли как бы по согласию, все вместе пришли к трону царскому. They walk in on Daniel in the middle of his prayers. И они they walk into the, то есть и они все вошли и нашли Даниила вот, сказать, на горячем, да, молящегося и просящего милости пред Богом своим. And so they go running to the king. И вот они бегут ябедничать царю. And they ask him one of those phony Putin questions. Two questions. Yeah, like, what was your name? Ага, да. И они задают ему вот, He said, didn't you sign a law? да, они ему задают вот один из таких глупых вопросов, типа как Путин задал, да, то есть не ты ли, царь, подписал указ? Isn't this the month we're praying to you? Не тот ли это самый месяц, когда мы все молимся лишь тебе? We're pretty sure this is the month that we're throwing people into the lion's den. Мы не очень уверены, что это именно тот месяц, когда мы бросаем людей в львиный ров.
And in verse 12, the king says, yes, that's true. This is the law that cannot be revoked. В стихе 12 царь говорит, да, это правда, это закон, который не допускает изменений. And as soon as they answer that, because they say, Daniel pays no attention to you. И как только он так сказал, они ему ответили, да, царь Даниил вообще не обращает внимания на тебя. He keeps praying to his God 3 times a day. Он молится своему Богу 3 раза в день. And as soon as they say that, then Darius knows that they have tricked him. И как только они это сказали, Дарий, царь, понял, что они его как бы поймали, да, они его обхитрили. And he spends the rest of the day, until the sun goes down, he spends the whole day trying to find a way out of it. И он весь день до заката солнца, он тратит на то, чтобы до захождения солнца пытается найти какую-то лазейку, чтобы обойти закон. But they come thronging to him again, saying, you can't change it, you've got to do it. Но те люди приступили к царю снова и сказали ему, знай, царь, что невозможно закон изменить, тебе придется это сделать. Вообще-то мог, А? Он бы мог. Что? Он бы мог. But he could do that. Мог бы издать указ о том, что он разрешает Только евреям Даниила. молиться. So he could make other law or like decree that would allow Daniel alone to pray to his God. Yeah, I don't think they would have liked that idea. Ну, я думаю, что им бы эта идея тоже не понравилась. Але написано, що кожна людина, Даниил людина. But in the previous decree that any creature or That's any right. man should pray to Навіть Daniel. якби сам цар, мабуть, помолився, його мали би кинути. So even if king himself would not pray to himself, that they could throw him. They wouldn't probably do that. Yeah. So, point 8 in your notes. Итак, 8 пункт в вашем конспекте. Now it's Darius' turn to be distressed. Теперь уже очередь Дария расстроиться. We've seen the same kind of language with Nebuchadnezzar, with Belshazzar. Мы видели, как такое же расстройство охватывало сначала Навуходоносора, потом Валтасара. So now it's Darius' turn to be distressed. Теперь уже Дарию пришлось расстроиться немножко, его очередь. And I think it really shows the attachment that Darius has developed with Daniel. Attachment with Daniel. Да, и похоже, вот этим самым он показывает вот ту хорошую такую взаимосвязь, которая у них сотрудничество образовалось с Даниилом. He respects him, he appreciates him. Мы видим, что Дарий уважает Даниила, очень ценит его. He's also been learning about Daniel's God. И также Дарий нечто уже успел узнать о Боге Даниила. And we're going to learn this in verse 16. И мы об этом узнаем в 16 стихе. When he throws him in the lion's den. Когда царь все-таки повелел бросить Даниила в львиный ров, He tells Daniel, he says, your God, whom you constantly serve, will himself deliver you. Он сказал при этом царь Даниилу, Бог твой, которому ты неизменно служишь, Он спасет тебя. So he's been learning about Daniel's God. То есть царь уже что-то успел узнать, Дарий, о Боге Даниила. Maybe for some time. Может быть, как бы в течение некоторого времени он что-то узнавал. He seems to have a certainty. Кажется, что у него даже какая-то уверенность есть. I don't think he's saved yet. I think he gets saved at the end of this night. Я не думаю, что он в этот момент спасен. Я думаю, что как бы его спасение чуть-чуть позже произойдет. Because he still says it's your God. Потому что он все еще говорит, что Бог твой. He doesn't say our God or my God. Он не говорит наш Бог, мой Бог. He does say your God. Он говорит твой Бог. But he does say he himself will save you. Но он говорит, что он, даже в английском, он сам спасет тебя. He himself. Он сам спасет тебя. Not going to send an angel. То есть не то, что Бог пошлет ангела, He himself will come. но сам Бог придет. And I wonder if he's heard the story of the fiery furnace. И я вот думаю, слышал ли он историю об огненной печи, о Сидрахе, Месахе и Абедnego?
I wonder if he's been told about the fourth man in the fire. И вот я вот думаю, может быть, кто-то ему сказал про этих 4 людей в огненной печи. How God himself came to rescue Shadrach, Meshach, and Abednego. Как сам Бог пришел, чтобы спасти Сидраха, Месаха и Авденаго. There seems to be a lot of detail in verse 16 that makes me wonder. Очень много деталей в 16 стихе заставляют меня задуматься. So they throw him in and they lock the door for the night. И они бросили Даниила в этот ров и запечатали дверь на ночь. And he seals it with his own ring because he's not trusting any of these commissioners or satraps. И царь запечатал львиный ров своим перстнем, потому что он не доверял ни своим комиссарам, ни своим сатрапам. And that verse is pretty interesting. И этот стих, кстати, тоже очень интересный. What does he think they might do? Как бы, что, по его мнению, они могли сделать? They could kill Daniel. There. But aren't the lions going to do that first? Так что, а львы разве не должны были это сделать в первую же очередь? But he said in verse 16 that your God could save you. I believe you're right. Darius believes that the lions are not going to eat Daniel. Я думаю, что Дарий в этот момент действительно верил, что львы не съедят Даниила. But he doesn't trust these satraps. Но своим сатрапам он верит еще меньше, чем львам. So he puts his own seal on there. Да, поэтому он собственную печать ставит на камень, So they can't mess with it. чтобы они не могли туда влезть. Now, does that remind you of anything? И еще одна вещь тут интересная. И напоминает ли, простите, вам это о чем-то, да? Because they put a seal on Jesus' tomb too, didn't they? Поскольку на гробницу Иисуса они также поместили печать. What were they afraid of? Чего они там боялись? А? The disciples were still, they were afraid the disciples would steal the body. Yeah. Well, that's what they said they were afraid of. What were they really afraid of? Но это то, чего они боялись по их словам, а чего они боялись на самом деле. Jesus said he was going to rise again. Иисус сказал, что он воскреснет из мертвых. I think that's what they were really afraid of. Я думаю, что именно этого они боялись больше всего. They just used the excuse that, well, somebody might steal the body. Они просто как отмазку использовали эту мысль, что кто-то может украсть тело. So they put the seal on it. Они потому и поставили эту печать на гробнице. Anyway, I find that whole story interesting also. То есть, тем не менее, я нахожу эту историю крайне интересной. I think the Pharisees knew, the Sanhedrin knew. Я думаю, фарисеи и Синедрион знали. And they were afraid to admit the truth. И они просто боялись признать эту истину. I believe Darius knew. И я думаю, что и Дарий знал. So he put the seal on there to keep those jerks from going in there. И он поместил печать на эту львиный ров, чтобы эти придурки туда не залезли. All right. So verse 18, the king went into his palace and spent the night fasting. И дальше, в 18 стихе, царь пошел в свой дворец и даже вот лег спать. The verse doesn't say he was praying, but that usually goes with fasting. И не спал, постился. Стих не говорит нам о молитве царя, но обычно пост и когда человек не принимает пищу, это сопровождается молитвой. Часто. He says, no entertainment tonight. И он сказал, что сказал, что никаких... so it's not in our text, but в английском тексте сказано, что даже никаких развлечений он сказал, чтобы не было этой ночью. Да. В современном тексте царь вернулся во дворец, постился весь вечер, он отказался от развлечений, и сон бежал от него. Was that verse 18? Yeah, verse 18, but in our text there is no entertainment mentioned. Okay. Maybe like the good guys who translated the synodal, the old Russian translation, they did not want to distract people with mentioning of king entertainment. Okay, yeah. But we know what kind of entertainment kings get. Но мы знаем, какого рода развлечения были у царей. Yeah. In Ukrainian, it's more honest translation. It's no concubines. Oh, okay, yeah. That's entertainment. Да, это развлечение. Food and drink and girls. And Еда, питье, девушки. the king says, not tonight. Так, царь сказал, все, не сегодня. Еда, питье и женщины отменяются. He's not even going to sleep. Да, он даже спать не собирался. He's fasting, he's praying. Он постится, скорее всего, молится при этом. He's up at the break of dawn.
проснулся, встал рано на рассвете. And I like his statement in verse 20. И мне нравится вот это утверждение в 20 стихе его. Daniel, servant of the living God. Даниил, раб Бога живого. That's an amazing title. Это потрясающий титул он ему дает. How does he know about the living God? Как он мог знать о живом Боге? Again, Daniel, previous to tonight, Daniel has been teaching him. Видимо, еще до вот этого вечера Даниил ему что-то рассказывал, чему-то учил его об этом Боге. You know, the Medes had a lot of different gods. У медийцев было множество разных богов. And the Persians had a lot of different У gods. персов тоже была целая куча своих богов. But the idea of a living God, Но идея живого Бога, the God who himself lives and is the source of life for all of us, Бога, который жив сам и дает жизнь всему остальному, и нам в том числе. that is a Hebrew concept found in the Hebrew Scriptures. Это чисто еврейская концепция, которую мы видим только в еврейских писаниях. Servant of the living God, has your God whom you constantly serve been able to deliver you from the lions? Даниил, раб Бога живого, Бог твой, которому ты неизменно служишь, мог ли спасти тебя от львов? And remember the language the boys used before they were thrown in the furnace. Помните, как формулировали вот свои мысли вот эти Сидрах, Месах и Авдинага перед тем, как их кинули в огненную печь? That God is able to deliver us from the Что Бог furnace, наш силен, что Он может спасти нас от огненной печи. but He might not. Но может не спасти. Но в плане, что Он силен спасти, но может случиться, что не спасет. So He is able to save Daniel from the lions, То есть Бог, который силен спасти от огненной печи, Он силен спасти Даниила от львов. but He might not. Но может и не спасти. Okay? And Daniel speaks to the king, "O king, live forever." И Даниил отвечает царю: «Царь, вовеки живи». Where did we hear that before? Где мы это уже слышали? "O king, live forever." Царь, живи вовеки. Когда сатрапы пришли In the на beginning него, of the chapter when satraps and When they came to him to trick him into right. да, когда эти все сатрапы пришли, чтобы надурить царя. So now it's Daniel's turn to say, "O Daniel, live, O king, live forever." Теперь это уже очередь Даниила говорить: «Царь, вовеки живи». Но он-то не льстит. А? Он-то But не льстит. it seems like he's not flattering. Was it just a common phrase to... It might have been, or Daniel was simply imitating those other men. Ну, может быть, это была какая-то распространенная фраза в то время, а может быть, Даниил просто подражал, высмеивая, да, вот этих других. To put the king in remembrance. Чтобы царь вспомнил, как оно было тогда. He's saying, "O king, live forever." О, царь, живи вовеки. Now I've got something I want to talk to you about. Теперь я с тобой кое о чем хочу поговорить. So he uses the same language those other men had used. То есть Даниил использует те же самые фразы, тот же самый язык, что они использовали. My God sent his angel and shut the lions' mouths. Бог мой послал ангела своего и заградил пасть львам. Now this is his angel, I believe, the angel of the Lord. И ангела своего, да, Бог послал, и я верю, что это ангел Господень. Да, помните? Which is God the Son. И курс, собственно, богословия, и ангел Господень — это Бог Сын в Ветхом Завете. So Darius was right. God himself will deliver you. Поэтому Дарий был прав. Бог сам пришел, чтобы избавить Даниила. And he shut the lions' mouths, and they have not harmed me. Он заградил пасть львам, и они не повредили мне. I hope this is on DVD. I want to watch this someday too. Я надеюсь, что это тоже будет где-то на DVD, мне показано на небесах. I used to, when I was small, I would sleep with my cat. Когда я был маленький, я засыпал вместе с котятами в кровати. It's kind of fun. They're warm and they purr. Да, то есть как бы это весело, они такие пушистые, там, они там лезут ласкаться, да. Can you imagine sleeping with lions? Но можете ли вы себе представить, каково это спать со львами? Wow. На подушке. They're kind of cats, and they're big, it's like a pillow. Yeah, like a big pillow. Такая большая подушка. Stuffed mattress or something. Типа нормальный такой пушистый матрас, да. Did I put in the notes here how old Daniel is? Я тут написал, да, с какой возраст Даниила Yeah, был. point 3. He's over 80 years old. Да, а в третьем пункте, да, я пометил, что Даниилу было более 80 лет.
if he was 10 or 12 or 14 when he was captured, Когда, если ему было там 10, 12, 14 лет, когда его взяли в плен, way back in 605 BC, тогда еще в 605 году, then he's an old man now. то он уже к этому моменту пожилой человек. So he probably appreciated the warm blankets and the cushions of the lions. To sleep. Поэтому я думаю, что он заценил то, что как бы теплая шерсть львов в качестве матрасов и одеял. То есть это было уместно. I think so. Ну, как бы, У Яни. да, пожилому человеку не помешает чем-то накрыться Я бы холодной подальше ночью. от львов сидела. Я бы подальше от тех львов I would сидела. sit on a distance from that lions in that situation, she said. Well, you know, his angels close the mouth. Ну, если ангел Господень закрыл ему пасти, то они вполне безопасны. So maybe we'll watch the DVD and see if Поэтому, Yeah. может быть, увидим это DVD. Danny went over to the corner and stood by the door. Daniel going to the corner. Maybe he waited by the door. Да. Мы увидим, да, как это было. Может быть, Даниил действительно где-то сидел в углу или ждал у двери. Не знаю. So the king gave orders. He was very pleased and gave orders for Daniel to be taken out of the den. И царь был весьма рад, и он дал приказание достать, повелел поднять Даниила из рва. And Daniel is brought out with no injury at all, not a scratch. И Даниил был поднят из рва, и никакого повреждения не оказалось на нем. When they came out of the fiery furnace, I didn't read it, but they didn't. Even their clothes had no smoke. Да, и когда они выбрались из огненной печи, на них даже одежда не была повреждена огнем. То есть их даже не подкоптило. And same thing here, not even a scratch. То же самое здесь, даже царапины не было. And so he's brought out. Now, is the king breaking the law? И скажите, здесь нарушает ли царь закон? Is he changing the law? Он меняет ли закон своим поступком? No, the law says throw him in the lion's den. Нет, закон говорил, швырните King в said, ров ко львам. I threw him in the lion's den. Царь сказал, я его швырнул в ров ко львам. Какие проблемы? I followed the law. Я последовал закону. Okay. Now there's a new law. А теперь новый закон. Now it's your turn. Теперь ваша очередь. So the king gives orders to throw those guys in the den. И теперь уже царь издает указ, чтобы тех ребят швырнуть в львиный ров. Их много было, да, скорее всего? So it was a lot of them. So lions had a big They feast. did. У Боба была хорошая вечеринка. And they were very hungry lions. А львы-то были уже, наверное, голодные. It says they didn't even reach the bottom of the den before the lions overpowered them and crushed all their bones. И сказано, что они даже не долетели до дна рва, как львы сокрушили все кости. So not only the accusers, but also the children and the wives. И не только самих обвинителей, но и жены детей их кинули туда. That's a pretty vicious thing, and the Hebrews can't do that in Mosaic law to punish wives and children. Но это довольно жестоко на самом деле, потому что по закону Моисеева, например, жены и дети не должны были страдать за грехи мужей и отцов. Medes and Persians can punish families. Но по медо-персидским законам они наказывали всю семью сразу. I do put some notes in there about Deuteronomy 19. Я тут поместил некоторые заметки. 11 пункт, Второзаконие 19 глава, цитата. Because a false witness is a capital offense under Mosaic law. Например, по закону Моисея уже свидетели подлежали смертной казни. If you utter a false witness in court so that somebody else will be killed, well then you yourself should be killed. То есть, если вы дали в суде ложное свидетельство, из-за которого кто-то был убит, то в случае, если это раскроется, вас также должны были убить. In Deuteronomy 24 and Ezekiel 18, Во Второзаконии 24 главе и в Иезекииле 18 главе families are not punished for the actions of parents. было повеление, чтобы семьи не наказывались за преступления родителей. There is a concept called the sins of the fathers in Deuteronomy 5. Во Второзаконии 5.9 есть концепция, да, грехи отцов или грехи родителей. But that is a different matter than a legal matter in the eyes of Или in the legal system. вина отцов, да, за вину отцов, наказывающих детей. Но это другая концепция, и она не юридическая, то есть она не несет юридического смысла. Let's see.
And then finally, at the end of the chapter, Darius is going to make a new decree. И в конце главы Дарий выпускает новое повеление, новый закон. That men are to fear Daniel's God. Что все люди должны трепетать и благоговеть перед Богом Даниила. I don't know, does he get saved in these verses or not? Я не знаю, можно ли сказать из этих стихов, что был ли он спасен в это время. Maybe. Может быть. In the Old Testament, it's not always put in the same kind of words that we're used to in the New Testament. В Ветхом Завете вообще, вот, когда говорится об обращении человека, они это говорят другими словами, чем мы привыкли читать в Новом Завете. But he says he is the living God and enduring forever. Но, тем не менее, Дарий в законе этом говорит, что он есть Бог живый и пресносущий, то есть живущий вечно. He delivers and rescues and performs signs and wonders in heaven and on earth. Он избавляет и спасает, и совершает чудеса и знамения на небе и на земле. And he really seems to be composing a psalm in a manner like Nebuchadnezzar did when he got saved. И мне кажется, что он составляет тут псалом, подобно тому, как Навуходоносор составил псалом, когда он получил спасение. So I would not be surprised to see Darius the Mede when we get to heaven. Поэтому я не удивлюсь, если увижу Дария в компании с Навуходоносором, когда окажусь на небесах. Okay, any questions on Lion's Den? Хорошо, есть ли какие-то вопросы по поводу этого львиного рва? У меня такой вопрос. А почему Даниил пишет как со стороны о себе? So, question, а где именно? В 28-м? Ну да, Даниил узнал, что... So, the question is why Daniel is writing about himself like from the third person? Mm-hmm. That happened a lot. Такое случалось часто. Isaiah wrote about himself in the third person. Исайя писал о себе в третьем лице. So is it like the sign of humility or just a literature form of that I think it's time? probably normal. Normal literature for the prophets. Я думаю, что это было просто такой обычный способ, как пророки записывали, литературный прием. Moses wrote about himself in the third person. Моисей писал о себе в третьем лице. Moses wrote that Moses was the most humble man in the entire world. Моисея написал, что Моисей был самым смиренным человеком во всем мире. Kind of makes us laugh. Да, и нам немножко смешно. But if he's humble and he knows it, why not write it down? Но если Моисей действительно смиренный, он об этом знает, почему бы об этом не написать? А может, Давид написал, правда? Maybe that was written not by him, maybe Joshua added that later. Possibly Joshua wrote the last chapter after Moses died. Ну, возможно, Иисус Навин написал последнюю главу после смерти Моисея. Еще для уточнения. В это же время Кир подписал указ, чтобы евреи возвращались в Иерусалим. So was it the same time when Cyrus signed the decree about Jews, like allowing them to come back to Jerusalem? Эти события проводили. Was it the same? Was it the parallel event? Do we see any like consequence here? I don't think. I need to check. I don't know. I don't know if it's the same year or not. Мне надо проверить. Я не знаю, тот ли это самый год. Because we know the year. The book of Ezra tells us the year that. Потому что мы знаем год, когда Кир отпустил евреев. Книга Езра нам говорит об этом. I don't know. I'll find out by tomorrow. So you mean we know the year of Cyrus' decree? We know the year of Cyrus' Да, decree. And знаем. Ezra, the book of Ezra tells us that. Да, книга Езра говорит нам And год указа Кира. But did Cyrus, was it like common practice for Cyrus to release captured nations? yes, So the Jews were not exception. they were in not that the only sense. ones. That's right. Because the Assyrians are the ones that did a lot of population transfers. Да, но вот вообще как бы отпускать плененные народы в свои земли, это было нормальным явлением для персов. Они со многими это делали. Ассирийцы, они перемещали народ, они забирали людей из своей земли и перемещали в другие места. The Assyrians put the Samaritans in Samaria. Например, именно ассирийцы с самарян перетянули на территорию, которую мы называем Самарией, да, то есть на израильскую землю. And when the Persians said the Jews could go home, they said the Samaritans could also go home. И когда персы сказали, что евреи могут возвращаться домой, то они и самарянам сказали: самаряне, вы тоже можете идти в свою родную землю. But the Samaritans said, no, we want to stay here.
Но самаряне сказали, нет, нам нравится здесь, мы хотим тут остаться. We have a holy mountain now in the Pentateuch. У нас тут святая гора и пятикнижие есть. We kind of want to stay here. Мы хотим тут остаться. And they become a problem for the Jews all the way into the time of Christ. И это стало проблемой для евреев весь этот исторический период вплоть до самого Христа. But that's a different story. Но это уже другая история. То есть самаряне не... So Samaritans decided not to leave the... Correct. They stayed in their new... And so that was kind of overpopulation in Judea or... Well, it made for a little spot where you had Judah in the south and Galilee in the north, and they had this block of Samaria in between. То есть, и эта ситуация с самарянами, да, привела к тому, что у вас евреи есть на юге в Иудее, на севере в Галилее, а между ними это вот как бы запертая, не то что запертая, но как бы евреи там жить не могут, да, и короче, заблокирована эта территория самарян. The Jews hated walking through there. Евреи ненавидели ходить через эту территорию. They actually preferred to cross the Jordan River and then go south and then cross the Jordan River again. Они предпочитали обойти реку Иордан, перейти реку Иордан, пройти на юг, потом снова перейти реку Иордан. Because they would be mistreated by the Samaritans. Поскольку самаряне к ним не очень хорошо относились. The price of bread would be jacked up through the roof. Price of bread, the price of food. When you go into town to buy supplies. Oh, so like if you're a Jew, it was you're a Jew, okay, big bucks. То есть, как бы самаряне, например, взвинчивали цены на хлеб для евреев, да, то есть если вы еврей, вы проходили через город, хотели купить хлеба, ты еврей, так, ценник зачеркивается, вот твоя цена. So it's interesting when Jesus and his disciples go through Samaria. И интересно, что когда что Иисус с учениками проходили через Самарию, He sends the disciples in there to buy bread. и он послал учеников купить хлеба. Meanwhile, the woman comes out to get saved. И при всем при этом пришла женщина и получила спасение. Well, she doesn't know that. She comes out to get water. Она не знала, что она придет получить спасение, она пришла за водой. So the disciples are in town spending a lot of money to buy food. И ученики в городе потратили много денег на то, чтобы купить еду. And she comes out to get a gift you can't buy for any amount of money. Но она пришла к Иисусу, чтобы получить дар, который невозможно купить ни за какое количество денег. But that's a different message. Это другая проповедь. It's a fun sermon if you ever want to preach it on a Sunday morning. Кстати, такая веселая довольно проповедь, если хотите в воскресенье проповедовать.